рассказывай. Реагируй хотя бы, хихикай. Хорошо? Хорошо. Я не придумал, как начать именно этот выпуск доброновостей, но всем добрый день, добрый вечер, в зависимости от того, как смотрите, когда смотрите и так далее. Все, здрасте. О, привет! Сразу же доброновости. Доброновости начинаю, как всегда, со своих, а дальше уже перехожу к общим новостям, общественным еще. Если помните, на той неделе я говорил то, что зима, холода пришли, у меня машина замерзла. И это была не шутка, ведь у меня машина просто не завелась. Почему не завелась, я фиг знает, поэтому я вызвал эвакуатор. Я отправил машину, и, соответственно, там все, что замерзло, это топливный фильтр, который просто по срокам вышел из годности. И сейчас машинка ездит, все клево, поэтому добрая новость +1. Что дальше? Так, еще одна добрая новость, это то, что я говорил в соотношении того, что ИП есть определенная система, по которой я применяю налогообложение. И я сейчас подал новое заявление на следующий 26 год. Я применяю патентную систему налогообложения, поэтому там все принято. Сейчас остается только ждать, но, по крайней мере, для тех, кто тоже так же, как и я, применяет патент, то, соответственно, пожалуйста, подайте, не забудьте, а то останетесь на следующий год без нифига. А там как бы еще изменения всякие, ФНС еще шутит и наблюдает за нами, поэтому, на всякий случай. Следующая новость – это про корпоративы. Корпоративы наконец-то начались. Сказать, что я прям в этом году ой, как много работаю, нет, нифига. Зато я честный, зато я доброновостной. И в соотношении меня на этой неделе я провел один корпоратив, и, значит, все. Остальные у меня небольшие события, мероприятия. Это виз, это подготовка к Wedding Award Урал. И, соответственно, на этом все. Я отработал. Сказать, что это добрая новость? Наверное, нет. Но это освобождение, как минимум, для каких-то подготовок к будущему. А это значит уже добрая новость. Наконец-то дома у меня появилась елка. Она пока не украшена, она пока с ней ничего не сделано, но она появилась, и это уже заходишь, запахи. Просто умереть не встать. Кайфово. Особенно, когда берешь именно ель, она очень вкусно пахнет, она очень ароматная, и маленькие эти иголочки, хоть они иногда и встречаются где-то там на твоем пути, но, по крайней мере, это все равно того стоит. Да, чуть-чуть укололся, но, по крайней мере, то, что ты заходишь домой и чувствуешь этот запахище, вообще кайфота. В одном из предыдущих выпусков я вам говорил то, что к нам в Тюмень приезжает поезд с Дед Морозом. Так вот, он приезжал. Это действительно так. Меня, к сожалению, не было, но мне прислали фото-видео, такие небольшие отчетности в соотношении, как это все было, и это было очень прикольно. Очень порадовался, но, к сожалению, не смог лично присутствовать. Вот так сложилось. Еще одна добрая новость, скажу так, она, наверное, больше уже к общественной, общей, потому что совсем скоро выходит следующая часть Гарри Поттера. Где сам Гарри Поттер уже взрослый, там уже у него есть ребенок, и он также проходит обучение в школе Хогвартс, если правильно помню. В общем, для гарриманов, Гарри Поттеров, Гарри молодцов, которые любят Гарри Поттера, для них офигенная новость, поэтому лайкус. Я сказать, что я прям большущий любитель нет, но мне очень нравится, особенно когда пересматриваешь какие-то первые серии и просто наслаждаешься той атмосферой, где там либо какой-то у них там Новый год, либо какая-то заварушка происходит, в общем, кайфово. Поэтому добрая новость, скоро выйдет Гарри Поттер, следующая часть, какая уж там, не знаю. Все, к общественным пойдем. Надо найти их и открыть. Если я рассказывал, что Дед Мороз приезжал в Тюмень, я вам скажу больше. Дед Мороз приезжал не только в Тюмень, но он еще и приехал на новогодний концерт в Амстердаме. Серьезно? Амстердам? Ты тусить поехал, что ли? Алло, тут скоро Новый год на носу вот уже. Подождите, а что это у вас на носу? Сопля? Нет, Новый год! Ладно, молодец, отдохнул, теперь заработку. Зумер стало словом уходящего года по версии портала грамота.ру. Но также специалисты зарегистрировали в 2025 году не менее 90 новых слов. Если они регистрируют новые слова, это хотя бы понятно, но они появляются в нашем лексиконе и в обиходе. Вопрос, примерно точно так же, как про детство. Куда уходят старые слова? Наверное, в край чудесный, где каждый день их говорят. Следующая новость. Лоукостер Победа запустит услугу по провозу увеличенной ручной клади. Серьезно? Увеличенная ручная кладь? Победа. Вы знаете хотя бы цены на эти ручные клади? 3500, офигеть. Это нифига себе. Но с другой стороны, если ты такой вот слегка переборщил в соотношении своего багажа, то почему нет? 3500. Хотя, с другой стороны, вроде как это положительная новость, а с другой стороны, проще взять уже тогда чемодан и отправить его просто в багаж.
Ну, тоже да. Ну, если у вас не хрупкая. Но если у вас что-то случилось, то можно использовать и увеличение ручной клади. Так что плюсик. Да, уже снег идет. А в Кремль привезли главную новогоднюю елку страны. Это шикарная новость. Автопоезд с елью по традиции заехал на территорию Кремля через Спасские ворота. В ходе торжественной церемонии Дед Мороз, управлявший автопоездом, передал комендатуре Кремля подорожную грамоту. Да блин, круто. Ну, пока фотографий нету, но елка это, такой некий атрибут, по крайней мере, задается некое новогоднее настроение. Кстати, и тут же сразу же. Следующая новость, что россияне назвали главные источники новогоднего настроения. Это украшение улицы и витрины, новогодняя елка дома или у дома и снег и зимняя погода. А когда появляется настроение именно новогоднее? В последние дни декабря, в середине декабря. И почему только 30 и 33, а остальные чего не ответили? Это получается всего 66% ответило. Куда делись остальные? Ну ладно, главный источник новогоднего настроения – это время с семьей и близкими. Ну, это действительно так. Когда становишься чуть более взрослым, ты начинаешь ценить то самое уютное время, когда ты приезжаешь к родителям домой, когда ты уже вроде, казалось бы, взрослый, самостоятельный, но тебе по-прежнему клево находиться в этой нежной атмосфере запахов елки и мандарина. Когда уже все салаты, они наготовлены именно мамиными нежными руками. Когда папа тебе говорит, что пойдем украсим елку, пойдем я тебе помогу, и ты все равно идешь, даже несмотря на то, что ты уже такой взрослый, большой, у тебя дома своя елка есть. В общем, источник новогоднего настроения – это время с семьей. Что может омрачить новогоднее настроение? Ничего. Топ-5 фильмов и мультфильмов, создающих новогоднюю атмосферу. «Ирония судьбы» или «С легким паром», «Один дома», «Чародей», «Карнавальная ночь» и «Падал прошлогодний снег». Ну, действительно, такие очень уютные фильмы, которые можно залипать, и порой даже вживую их не смотришь в соотношении на экран, а ты просто помнишь, какая фраза сейчас будет звучать следующей. Еще одна новость в тему Нового года. Ученые объяснили, почему снег скрипит под ногами. Серьезно, ученые объяснили. Ну, блин, это, конечно, круто, это прикольная новость, но вы как это сделали? Под микроскопом изучали те самые снежинки и поняли, что у них ломается какая-то основа, и, соответственно, они хрустят, кряхтят, но очень примечательный момент и, наверное, больше для расширения сознания очень клево, что чем ниже температура на улице, тем громче хрустят те самые снежинки. А почему они хрустят? Почему хрустят? Подожди, давай сейчас подожди. Когда мы наступаем на снег, происходит его уплотнение. В этот момент хрупкие снежинки начинают соприкасаться друг с другом, трутся и ломаются. Возникает характерный звук. Все то, что я объяснял, только своими словами. Сейчас, подожди, надо как-то сказать им пока. Надо сказать им пока. Все, пока.